Вечір перш за все я пропоную розпочати обговорення якраз от з того, що відбувається зараз у Парижі, більше двох мільйонів людей. Якщо вірити Франц 24, зараз перебувають на площі. Чим ця подія, що ця подія? На що ця подія може вплинути? Отак от сформулюю запитання. До чого вона може призвести? Тому що всі ці нюанси вони обговорюються там так чи інакше, там з військовими експертами, там з іншими з міжнародними експертами. До чого це все може призвести? До створення нової антитерористичної коаліції. Я думаю, що у нас найближче, що буде, от головна конференція по безпечності, буде в Мюнхен скоро. До речі, президент України Так, да, тоже приглашу. Я думаю, що у нас. в мире по безопасности на ближайшие пару лет это две темы. Это борьба с терроризмом и Украина. Ну вот фактически мы видим, что теперь решение, в результате вот этого всего решения по борьбе с ИГИЛом, борьбе с терроризмом и так далее будут приниматься гораздо быстрее и очень просто. Потому что это был такой очень острый выпад. Европа же, она всегда пыталась быть более мягкой в этих вопросах, но Я думаю, що тепер їм прийдеться бути жорщі. Ну, дивіться, теракт стався вперед день, фактично мюнхенської зустрічі. Чи ну, це може бути запитання, скажімо так. Ну, для вас воно не може бути незручним, але чи не могла це бути підготовка людей до того, які рішення могли бути прийняті в Мюнхені? Ні. Ну, Просто Ты выпадок? Думаю, С думаю, да. Скорее всего, да. Ну, поймите, такие события, они готовятся не один месяц. Да, то есть, ну, те же террористические какие-то атаки. Это была настоящая атака террористическая. Да? Понятно, что не такая масштабная, как в 2001 году, потому что такие масштабные атаки уже мало кто пропустит. Она, она имеет тенденцию как бы, к более мелкому да, проявлению, к более мелким уколам. Но я думаю, что она довольно болезненно ударит по сектору безопасности во Франции. Вот. А именно какой-то дате? Ну, это в фильмах могут быть угу. такое снимать. Доброе. Э, чего нам чекать и Наступного Ираку? Не думаю, что Ирака. Ну, борьбу с ИГИЛом мы увидим ожесточенную. Я думаю, что то есть не в масштабах проявление, войны, проявление. Але в масштабах антитеррористической операции, так точно? Скорее всего, в масштабах ввода войск. То есть введение войск все-таки может Я думаю, відбудить. состоится, да, под эгидой НАТО, причем они отбросят все вот эти организации и будут заниматься этим точно так же, как занимались Ираком, в таком же формате. Потому что этот формат показал, что он самый эффективный. Я... Да, самый эффективный. Добре, якщо в такому контексті будуть розвиватися події далі, чим це що це сулить Україні в даному <говорит> випадку, Україні возможно, ми будемо приймати то образом участь во всій тій коаліції. Але... Просто справа в тому, що всі ці події вони ведуть. Е... До більш жорстких позицій в суспільстві, до радикалізації в суспільстві в Сполучених Штатах Америки на ключових посадах. Зараз фактично всі ключові посади посідають республіканці після цих подій у Європі. Я думаю, що більш радикально настроєні політики Європейці будуть посядуть відповідні крісла в Європі. Чи це може якось вплинути на те, що світова спільнота, Європа, Сполучені Штати Америки займуть більш жорстку позицію ну, стосовно тих я, людей, я, які да, я больше вам скажу. Вы помните, с кем первым встретился Алан сразу же после событий в шарль Николя Саркази. Ну, это была не случайная вещь. Саркази был лучшим министром внутренних дел после, там, со времен Фуше наполеоновского министра внутренних дел, вот лучшим считался Саркози. Саркози вообще приверженец очень жестких мер. Он жесткий человек. Я думаю, что эта встреча состоялась не случайно. Возможно, мы скоро Саркози даже увидим в каком-нибудь качестве во французском правительстве. Но это как минимум, а при лучшем раскладе для Саркози мы, возможно, его опять увидим президентом Франции. Потому что Проходят вот эти сентименты, которые, ну, еще там некоторое время назад Меркель сказала о закате эпохи мультикультурности. Теперь у нас вот эти события во Франции. То есть Европа станет более жесткой в отношении каких-то вещей. Для нас это может быть хорошо в том формате, что а, к нашим событиям тоже у них еще больше ужесточится позиция в нашу пользу. А че не выдвернется их нет. Не Роспороши? Нет, ну, конечно, у них будет определенное внимание перенесено на вот эти проблемы борьбы с терроризмом, но я думаю, что не ослабится внимание, наоборот, оно может быть даже еще больше заострится, потому что все понимают, что вот такие серые территории, как Донбасс сейчас, они есть источниками вот терроризма. Терроризм, трансграничная преступность и так далее, но это давно известный факт. Я не думаю, что кто-то сейчас ослабит внимание в отношении Украины. И это то, что не ослабят, говорит хотя бы тот факт приглашения Петра Порошенко на Мюнхенскую конференцию. Ведь мы с вами прекрасно знаем, что нет высшего формата в мире по безопасности. Есть Давос в экономическом плане есть Мюнхен в плане безопасности. То есть Я думаю, что и на Давосе будет две основных темы – борьба с терроризмом и Украина. И в Мюнхене будет все то же самое. Взагалее, вот этот тиждень, он был такий, скажем так, богатый на… Міжнародні зустрічі, зокрема 5 січня, в понеділок директор департаменту політики та комунікації Міністерства закордонних справ України Олексій Макієв побував у Берліні. Якщо я не помиляюся, зустрічалися там директори політичних департаментів у нормандському форматі. Угу. А потім Арсеній Яценюк побував у Берліні. Зустрівся з канцлером ФРН Ангелою Меркель. А, і відбулася ця зустріч. Ну по суті, там нічого нового не відбулося. Арсеній Яценюк поспілкувався з Меркель, обговорили широке коло е, питань, які представляють взаємний інтерес. Та, е, про майбутнє України про безпеку в Європі поговорили, поговорили, і нібито привіз Арсеній Петрович переможний документ з тим, що ФРН надасть Україні. Кредит в розмірі 500 мільйонів доларів, який буде наданий в тоді, коли євро. Україна... Зараз я уточню точніше, подивлюся. Скоріше, євро. євро. С не могли в доларах відписи. 500 мільйонів євро на відновлення Донбасу. І плюс була ця зустріч цього тижня. Плюс сьогодні президент України повинен зустрітися з. Вже встречався Соло Андрій Меркель. Так. І 12 січня зустріч знову ж таки в нормандському форматі на рівні міністрів закордонних справ про що свідчить активізація цих процесів? Перше запитання, і друге всі вони так чи інакше стосуються Німеччини. Ну, по перше начну з того, що вже ясно видно, що Германія є головним модератором в переговорах між Росією і Україною. как между Грузией и Россией в переговорах являлась модератором Франция в лице Саркази. Ну вот здесь как бы отдан приоритет Германии, потому что Путин сейчас больше всего общается все равно с Меркель. Ну, ввиду, может быть, того, что разности полов, может быть, ввиду того, что ему просто более понятна немецкая бытность, культура и все остальное. Вот. Что касается того, что происходит вот такие интенсивные встречи, я думаю, что идет поиск какого-то решения. Но исходя из того, что встреч много, и они одно за другой идут, есть некие сложности внутри переговорного процесса. Это только на это указывает. Потому что а, большие встречи, вообще вот, встречи на уровне глав государств, они всегда проводятся а, в, таком, в такие вещи, когда вы вот, приехали и подписали уже подготовленный проект. А то, что происходят постоянные встречи экспертов, там, на уровне министров, на уровне еще кого-то. Это говорит о том, что идет поиск решения, и не могут никак согласовать это решение. Вот. Я думаю, что, возможно, на встрече министров иностранных дел будут выведены какие-то основные краеугольные камни, на которые потом дальше опять эксперты пойдут нанизывать. То есть я не думаю, что за встречей министров иностранных дел последует сразу же встреча глав государств, потому что оно на то не похоже. Потому что если стороны находят, как правило, Компромиссы в прессу начинают просачиваться те или иные сообщения, да? А пока мы ни, вытака, ни выхлопа такого не видим в прессе, не видим ни заявлений никаких, и даже видим заявления об обострении ситуации в зоне конфликта. И это говорит о том, что пока решений нету, но они, скорее всего ну то есть какие-то позиции существуют, но они не согласованы. Ну видите, у нас очень э, повязано. Ну я для себя такую тенденцию, что как только начинается сплеск международной активности, начинается сплеск в зоне проведения так называемой ну, так ну, операции взаимосвязано. в зоне конфликта. Взаимосвязан. Ну вы, мы же понимаем прекрасно, что люди, которые воюют на противоположной стороне на Донбассе, ну они тебя себя там называют ДНР и ЛНР, ну откуда вот центр управления мы понимаем? Понимаем. Кем является российская сторона в переговорах, мы понимаем, тоже понимаем. Но эти вещи не могут быть не взаимосвязанными. В каких переговорах? В переговорах в том же нормандском формате. Так, видите, у нас сейчас э, выходит очень комичная ситуация, потому что у нас в переговорах два э, разных формата. Один формат русский, Минский, другой нормандский. нормандский. Сейчас еще формат Астаны появится. В нормандском формате Украина, Российская Федерация, Франция. Німеччина, В Минском Украина, Российская Федерация, Российской Федерации ну, так зване. Я понял. Знаете, нет. Там ситуация следующая. Все дубые переговоры по мирному урегулированию проходят в нескольких форматах. Это обычная, нормальная, приемлемая практика. Точно так же, как переговоры по урегулированию конфликта в Абхазии происходили в Сочинском формате, в Женевском формате были там местные, чубуршхинский формат, еще какой-то формат, их много разных. Но для всех этих переговоров базисом берется один какой-нибудь главный документ. Там в процессе урегулирования конфликта в Абхазии базисом брался сочинский документ от 1994 года. Здесь у нас, как понимаю, пока еще берут минский документ главным базисом. И от этого документа отталкиваются. То есть форматов может быть много, а базис может быть один. Базис у нас Минский договор, Минский документ. Вот. А чего мы достигнем? в результат... То есть я как понимаю, какая-то из сторон не совсем соглашается делать то, что подписано по Минскому документу. Кто эта сторона, тоже угадать ну, несложно. Кто не хочет его выполнять. А чи не мы все эти форматы, международные встречи? Вот, смотрите, Зустрелись таки Порошенко, Оландом і Меркель, да. але найцікавіше те, що зустріч пройшла в дворце. 15 хвилин. Ну, слушайте, для согласования позиций больше не надо. Я думаю, что Оланд был наперед информирован обо всем. Меркель говорила с ним по телефону. Они просто сферили часы, назовем это так они встретились, они поговорили, они сверили часы для согласования позиций вот на тех переговорах, которые будут 12 числа. Там больше не нужно. Тем более Порошенко говорит по-английски, Оланд говорит по-английски, и Меркель говорит по-английски. Им же переводчик не нужен во время общения. Это тоже да, момент. Всегда вот длинные встречи, это когда есть переводчик. Я никогда в своей жизни не видел ни одну встречу, когда все стороны говорят на одном языке, чтобы она длилась больше двух часов. Это вот должны обсуждать там все обо всем. Чтобы два часа разговаривать. 15 минут довольно достаточно, когда все говорят на одном языке. А какие позиции могли бы быть погоджены? Я думаю, что, скорее всего, говорилось то, что будет предлагаться России, и как ведет каждая из сторон себя на этих переговорах. Но мы же тоже понимаем, что переговоры – это тоже театр своеобразный. Там каждый играет свою роль. Вот. Нормандский формат он для нас очень приемлем и очень хорош тем, что в, в, в этом театре большинство актеров на нашей стороне а минский формат минский формат немножко странный формат в этом формате э, есть днр есть лнр есть россия есть обсе которые непонятно на чьей стороне играют в этих от настроения зависит и есть мы которые фактически в одиночестве боремся со всем этим безобразием вот. поэтому я больше скажу я в минском формате не видел ни одного официального лица от украины да то есть там у нас есть Медведчук, если они Данилович Кучма, который наделен, конечно, полномочиями какими-то, но не есть официальным лицом правительства Украины и так далее. То есть минский формат, он такой, как по мне, немножко странный. Самое важное, где будет, в каком формате будет подписано первое вот соглашение на уровне глав государств. Я думаю, что это соглашение, скорее всего, будет не в минском формате подписано. А встречу в нормандского формате на уровне президентов держав в Казахстане? Ну с этим встречу можно проводить и не знаю там в Туркменистане. Там ну это это телком но... Ну если Путину будет комфортнее проводить ее в Казахстане, пусть проводят, какая проблема. У нас просто выходит, что там зу, встреч, там зу, там, там зу, встреча. А от Сереж, когда шли активные переговоры по урегулированию грузино-абхазского конфликта, вот в году 365 дней, у нас было 150 встреч в год. Некоторые дипломаты не успевали сходить с самолета, они просто вот из Женевы летели в Брюссель, из Брюсселя летели в Париж, из Парижа летели назад в Брюссель, потом в Женеву, и вот, вот так все летали. Вот так це та, предполагается. Розговорів много, дел мало. Ну, так ведуться переговори по мірному регулюванні. Я чому так прискіпливо допитуюся стосовно цих всіх перемовин. Просто от ми з вами ну, разом угу. ознайомилися з блогом Ігоря Луценка, який пише, що юридичний факт, що право на боці польових командирів, а не начальство, на встановлення будь-яких зон э, розмежування. Так, це ж треба знайти показати всім. Ось воно. Будь-яких зон розмежування з терористичним воїнством, фактичне визнання права за російськими військовими контролювати частину території України. Є воно повністю незаконним. Українське законодавство навпаки зобов'язує найвищих посадовців держави давати відсіч зовнішній агресії. Ну, смайті, тут є большая колізія. Своє внутрішнього законодавства. Вищий закон в будь якій країні – це Конституція. Но международные договорные акты и соглашения стоят выше внутреннего закона. Потому что прежде чем подписаться, они проходят некую комиссию под названием там, на соответствие законодательству. Так вот, мы все прекрасно знаем, что та же э, Венская конвенция, она стоит на голову выше любой конституции. Вот. А любое, любое международное соглашение, которое подписано сторонами, оно необходимо к выполнению. Да? Но мы просто, вот смотрите, Минские соглашения мы видели все. Мы не видели приложения к Минским соглашениям никто. Так, да, к любому соглашению. Так, але мы говорим о Минском как про, а знаем, угоды, что он... про международный, международный документ. И тем да. самым мы наделяем ЛНР и ДНР так звание. Э... Так это мы говорили в момент, когда состоялась эта встреча, когда ЛНР и ДНР что-то подписывали. Мы сразу же сказали, то есть я лично говорю... Ебаться на ею юридичная коллизию. Что фактично... Слушайте, країна, ну, кол кол Коллизий не много, но по факту в момент, когда россияне посадили с нами за стол переговоров ДНР и ЛНР, и мы подписали первое соглашение, мы их признали стороной конфликта. Точка. В международном праве другого понимания нет этого всего. То есть дальше можно рассказывать, что нет, мы не так подумали, не с той стороны подошли. Но факт есть, то есть существует международное соглашение. На нем стоят подписи сторон. Вот как кто ДНР и ЛНР подписывали? Как сторона конфликта. Все, на этом все закончено. Дальше хотим мы или не хотим, вот это есть суровая реальность. То есть дальше мы можем рассказывать, на самом деле, если мы признавали их террористическими организациями, мы не должны были садиться с ними за стол переговоров, а если сели с ними за стол переговоров, тогда ну, существует там некая теоретическая возможность другого момента признать, кто из них террористическое крыло, кто из них не террористическое крыло, как-то размежевать, сказать, с теми мы говорим, с этими не говорим. Но факт есть факт. Ну, смотрите, одна на зумов Минских угод, догляд российским и... Найманцями, ну чи я не знаю вже, як їх називати українських військовослужбовців, коли ті е, ротацію да. проводять в Донецький аеропорт. Як це пояснити? Я не знаю. От я от дивіться, ви я відділ п'ять воїн разом. Ви е, юридично, фактично, там трошки там є певні недоліки, але втиснули все ж таки ЛНР, ДНР, в цю е, систему міжнародного права, але. Подобных вещей я в системе международного права не встречал. Я тоже никогда не встречал, я не знаю, что это такое. У нас были некие там прецеденты договоренностей о переброске, условно для ротации сил живых, даже живой силы, техники и так далее. Ну, мир знает такие прецеденты. Но там не было прецедентов, когда одна сторона досматривала другую. Вот таких прецедентов не было нигде. Вот, ну, досматривать надо, там, не знаю, если стоит рамочка, мы собираемся лететь из аэропорта с вами где-то, чтобы мы не занесли на борт оружие. Ну, вот это, это... Моему, может быть, я просто слишком глуп и не понимаю, ну, возможно. Но я такого не встречал нигде. Ну, вот вы представьте себе, оккупированный Ленинград, не хватает продовольствия. Ладожское озеро не замерзшее в тот момент, еще не зима, да, и через, там... В часті генерала Паульса йде конвой, який досматривають Немці, блокирований Лениград. Ну, Мені це слабо представляється, як можна це зробити. Ви маєте все... представлення, яке. Я ні. Причому це все відбувається на фоні того, що от сьогодні, станом на 6 годину, 41 раз були обстріляні наші позиції. Друге, запитання: що якось дуже дивно відбувається підрахунок, цієї кількості обстрілів. Ну, да, так, от, до речі, <связи> В Грузии была подобная практика? Чего, подсчета обстрелов? Да. Нет. Были, ну, слушайте, есть или есть режим перемирия, или его нет. Сколько раз его нарушили, это, ну, по-моему, не считает никто. Если у нас введен режим перемирия, и кто-то нарушает, мы подавляем огневую точку. Это тоже, как бы, мировая практика. Подавляем, причем Вызываем потом инспектора с ОБСЕ, фиксируем наблюдателей, инспектора военных наблюдателей. Фиксируем, что мы подавили огневую точку, которая вела огонь. Все. А Все остальное это, ну вот, я не знаю, я не понимаю этого. Ну вот, тут Ну, знаете, это, возможно, какая-то черговая война, которую когда-то назовут дивной, мне так кажется. Ну, это... Я не знаю, ну я, я честно говорю. Может быть, военные понимают. К сожалению, с теми с военными, с которыми я говорил, они тоже мало что понимают. Ну якби как бы, професіональної воєнної, а оце існування це міміж міжвідомміжвідомчої групи спостереження з дотримання мінських угод, тобто от українські Прекрасно. військовослужбовці разом з російськими військовослужбовцями спостерігають за тим, щоб українські військовослужбовці не відкривали вогонь по сепаратистах, а сепаратисти в свою чергу не відкривали вогонь військових. Ну, я не знаю извидки, там у них просто умовы. Вообще, я выкидывал на Facebook страничку Миссии ООН по наблюдению в Грузии, там собраны все документы, которые принимались. Вообще, это любимая история российской стороны создавать вот эти группы по наблюдению за наблюдением и по, там, по наблюдению за точками, из которых проводится наблюдение и так далее. Они, у них причем такие названия КСПМ, СНГ, там еще что-то. Это чудесная история. Но я не знаю, ну, мне это непонятно, еще раз говорю. Я как знаю, как правило, эти группы ни зачем не наблюдают. Все равно по факту каждая из сторон озвучивает то решение, которое принято высшим политическим руководством той или иной стороны. Вот и все. Ну, обстрелы мы имеем, погибших мы все равно имеем, раненых мы имеем. Но имеем это в режиме перемирия. То есть, э, когда начнется горя... совсем горячий режим после потепления, будет интересно просто, как мы это будем называть все, что мы придумаем в очередной раз. Ну и последняя тема, яку на сегодня хотелось бы поднять, это трагедия, которая сталася 5 сентября. Тогда, коли во время здійснення ротации добровольцев, сталася авария. И... Одна армейская автівка влетела в другую армейскую автівку, и, на жаль, 12 військовослужбовцев загинуло. Ну, факт не очень приятный, но давайте скажем честно, такие ситуации бывают очень часто. Бывают и в лучших армиях мира, потому что, давайте, там есть три фактора. Первый, реаль... зона реального конфликта. Во-вторых, очень напряженные нервы, многие уставшие и не совсем сконцентрированные. В-третьих, ну, есть такой момент в армии, он присутствует в зоне боевых действий в момент небольшого разгильдяйства. Вот эти, видно, все три фактора сошлись в одной. И есть такое. Да, просто случаи очень досадные. Но говорить, что это такое что-то сверх, он неприятный. Не хотелось бы, чтобы такие вещи происходили. Но такие вещи происходят в зонах конфликта очень часто. Очень много случаев там бывает... Во время войны самострелов каких-то. Очень много бывает случаев техников. Ну, опять невнимательность. Переворачивается техника, там, еще что-то. Это абсолютно нормальный, нормальный процесс. Чи ну. варто про це говорити зараз? Я думаю, что обсуждать в СМИ... Большого смысла это не имеет. Это больше, наверное, должны командиры на местах, командиры взводов, командиры отделений сосредоточиться на дисциплине и на том, чтобы четко понимать, когда человек начинает сильно уставать, чтобы не доверять ему какие-то ответственные, или отпустить его отдохнуть, или же ротировать его другим солдатам, да, который может управлять этой техникой и так далее. Ну, то есть это больше вопросы к умению сержантского состава руководить. І тут ще одна проблема: вона в принципі співзвучна до, до цієї ситуації вона не має жодного відношення, але вона в цілому співзвучна. Мається на увазі пияцтво в армії. Чи потрібно говорити про це, от коли в країні війна? Знаєте, скільки би ми об этом не говорили, це, ну на війні завжди є дві віші: це п'янство і наркоманія. От цього ви не уйдете, воно існує. Это зона конфликта, и там, чтобы хоть как-то снимать стресс, я думаю, что и одна, и вторая сторона этим занимаются. Потому что я сам, будучи служившим на войне, не раз проходил это. Просто одна, одна вещь, что кто-то знает Меру, кто-то не знает. И это, опять же, зависит от вот этих командиров на местах. Как они смогут четко держать эту ситуацию в руках. То есть не давать пить никому, это, невозм... это, это просто невозможно. Даже во Вторую мировую войну существовали такие сталинские 200 грамм, помните? Это необходимая вещь. Иначе, если нет допинга, заниматься этим делом почти невозможно. С трезвыми мозгами воевать никто не может. И... Это, это реалия жизни. Конечно, многие сейчас могут там рассказать, что я неправильно что-то понимаю, что кто-то у них там воевал по 200 лет и был абсолютно трезвым, но такого не бывает на войне. Ну і тут останнє це запитання, воно буде не від мене. це Ми, як громадське телебачення, мусимо час від часу виконувати цю місію. Мені тут глядачка написала запитання: запитайте, у бачу, що дасть нам те, що Лукашенко хоче проводити розрахунки у гривні. Я, дум, я думаю, що Лукашенко грає в ігру, коли витащити максимум дивидендок з намагається заігрувати, і з нами, і з Росією. То есть Лукашенко, он заботится о том, чтобы побольше побыть во власти. Для нас это неплохо и нехорошо, обычная ситуация. Для него это хорошо, то есть он сможет поправить экономику. Потому что если он начнет с нами рассчитываться в гривне, то гораздо больше товаров и по более выгодным каким-то прайсам он будет получать. И сможет нам продавать гораздо больше товаров, чтобы потом опять же заниматься вот расчетом в гривне. То есть, ну это, это прагматичный такой подход. То есть я не скажу, что он плохой, я не скажу, что он обычный. То есть человек понимает, как четко сделать дивиденд себе на каких-то событиях. Лукашенко вообще отличается очень хорошим чутьем международным. Хотя он странный вообще диктатор сам по себе, но чуйка у него развита. Это показали события не раз. Просто, наверное, мало кто знает историю, что когда-то. Когда в Крыму проходил саммит глав государства СНГ, Саакашвили туда не пригласили, его пригласил лично Лукашенко, который его встретил в аэропорту. Саакашвили жил на, на той даче, где жил Лукашенко, и он все-таки смог организовать встречу Саакашвили и Путина, где они поговорили. Он очень такой тонкий в этих делах человек. Тиковая история. Отже, ну от так от ми підбили підсумок цього тижня. З бачу Корчолава підсумок видався не таким вже й довгим. Ну тому що після після святковий тиждень він і на події не дуже багатий був. Ну але от, як казав один з попередніх гарантів, маємо те, що маємо. і Вам дуже дякую за те, що черговий недільний вечір ви провели разом з нами.